Всем привет, ребята, с вами Маша и добро пожаловать на мой канал. Сегодня DIY видео, в котором я расскажу, как сделать слайм без тетрабората натрия. Сегодняшние рецепты будут не от подписчиков, я их взяла на просторах интернета, и они набрали просто огроменную популярность, и, честно говоря, все эти рецепты мне показались сомнительные. Некоторые из них я решила проверить, чтобы убедиться на все 100%, что они рабочие. Мне очень интересно, что же получится из этого видеоролика. И вообще, хоть один слайм у нас получится из тех рецептов, которые я подготовила. Сегодня мы об этом и узнаем. Ну что ж, а теперь поехали проверять первый рецепт. Итак, первый ингредиент – это легкий пластилин. Далее добавляем шампунь, немного крема и клей. Хорошо смешиваем все компоненты, которые мы только что положили, добавили в нашу мисочку. Итак, более-менее я все хорошо смешала, ну а теперь время загустителя. Те, кто смотрит почти каждый мой видеоролик, знают, что это просто моя самая любимая фраза. А в роли загустителя у нас пищевая сода. Добавляем совсем немного, буквально одна щепотка. Ребята, я окончательно вымешала наш слайм по первому рецепту, и что хочу сказать, он получился очень мягкий и рельефный. Просто посмотрите, какая матовая и полупрозрачная пленочка у этого лизуна. Очень приятная текстура и звуки. Я всем вам советую приготовить слайм в домашних условиях без клея и без тетрабората натрия по этому рецепту. Ну что ж, а теперь давайте приступать к проверке второго рецепта. Итак, ну а для проверки второго рецепта нам понадобится нерабочий клей. Да-да, именно нерабочий клей. Я взяла клей ПВА фирмы Акцент Дельта. Честно говоря, я до этого покупала этот клей просто в огромных объемах. И, честно говоря, когда я его проверила, я просто была в шоке, ведь он оказался нерабочим. Клей сам по себе очень-очень густой и вонючий. Далее по рецепту идет легкий пластилин. Немного шампуня, крем и воздушная пена для бритья. Ну а теперь все хорошо смешиваем. Честно говоря, я думаю, что этот рецепт, скорее всего, не сработает, потому что с нерабочего клея мало что может получиться. А ну-ка напишите свои догадки, не смотря вперед. Получится ли у меня слайм по этому рецепту? Кажется, я вижу только сплошную белую массу, которая постепенно сворачивается творожком и в которой я не могу размешать легкий пластилин. Было сказано добавлять спрей Тимурова, если масса будет липнуть. Ну, скорее всего, этот ингредиент нам и понадобится, потому что без загустителя сюда никак не обойдешься. Даже если я все хорошо смешаю, масса не загустеет. Конечно, для подстраховки я бы сюда еще и добавила соду, чтобы убедиться, полностью сработает ли этот рецепт или же нет, потому что спрей нам понадобится намного больше, чем сода для загущения. Пока что масса сворачивается творожком, и вы все сами прекрасно видите. Давайте я добавлю соду. Этот ингредиент не был написан в рецепте, но все равно мне очень жалко своего спрея Тимурова, который заканчивается и который больше в моих аптеках, которые поблизости не продается. Как вы видите, масса загущается, но загущается она каким-то творожком. Честно говоря, я просто обожаю творог, особенно в сырниках. И такое чувство, что сейчас я буду лепить или же жарить сырники.
А ну-ка напишите в комментариях свое любимое блюдо, которое вы просто обожаете. Я только что его назвала, и мне будет интересно почитать вашу версию. Возможно, я узнаю о каком-то очень интересном блюде, о котором я до сих пор не знаю, и которое мне просто безумно понравится. В общем, ребята, перемешиваю я эту всю массу очень уже долгое время. И, как вы видите, вообще ничего не загущается. Масса полный творог. И она не загущается. То есть масса какой была, очень густой и при этом очень сильно липкой. Такой она и осталась. Поэтому делаем выводы и никогда не проверяем и не используем тем более этот рецепт. Ну что ж, а теперь давайте приступим к последней на сегодня третьей проверке. Первый ингредиент это клей. Я взяла клей ПВА, вы же можете взять любой, совершенно любой клей. Мне кажется, что в этом рецепте лучше будет смотреться прозрачный. Далее добавляем лосьон для тела. Вы его можете заменить обыкновенным кремом. Немножко жидкого мыла. Ну и напоследок добавляем немного пены. Давно у меня на канале не было коричневых слаймов, поэтому сегодня, если этот рецепт сработает, то у меня снова в коллекции появится коричневый слайм. Как вы видите, из-за моей пены для бритья слайм загустел, то есть он уже полностью готов, его осталось довымешивать и, если нужно, добавить еще немного загустителя. Итак, ребята, слайм я вымешала, но в этом рецепте еще было написано добавить декор. То есть декор это как отдельный ингредиент в этом рецепте. Ну что ж, давайте все-таки украсим этот слайм. Давненько у меня не было красивых и украшенных слаймов. Как же я красиво это сказала. Очень сильно много добавок я добавлять в этот слайм не буду, все-таки удержусь. И первое, что я хочу добавить в этот лизун, так это пенопластовые шарики. Ну, а еще я не удержалась и решила добавить Фима в виде Микки Мауса. Давненько я не добавляла этот декор. У меня, в принципе, полная банка этого декора. Я его никогда не использовала, хотя купила, ну, около года назад точно. Ну, а теперь смешиваем и наслаждаемся. Ребята, напишите ко мне в комментариях, с чем ассоциируется у вас этот слайм. Вот, допустим, я уже сказала, что у меня он ассоциируется с выпечкой. Мне будет очень интересно почитать, какая же у вас фантазия. Слайм просто божественный, очень мягкий и эластичный. Отлично кликает и тянется. Пенопластовые шарики в этом лизуне смотрятся просто идеально. Просто божественные звуки. Третий рецепт рабочий, и он мне понравился больше всего, просто потому что текстура у этого лизуна очень мягкая и эластичная. И если у вас есть возможность добавить в слайм по этому рецепту пенопластовые шарики, обязательно добавляйте. Ну, а это топ-3 самых лучших комментариев этого видеоролика. Если ты также хочешь попасть в топ-3 самых лучших коммента, то оставляй мне свой комментарий у меня под видео. Ну а также не забывай подписываться на мой инстаграм, ссылка на него будет в описании под видео. Также жми красную кнопочку подписаться, да-да, ты обязан сделать ее серой. Это просто супер важно. Ну а также, если же тебе понравилось это видео, не забывай жать на лайкосик. Ну а с вами была Маша на канале Hobby Girls, и всем пока-пока.